Говорят, что время всегда берет вверх, что оно способно исцелить любую рану. Возможно, однажды и я исцелюсь. Всем привет! Продолжаем рубрику «Обсудим у камина». Жаль, конечно, что у нее мало просмотров и лайков. Ну да ладно. Сегодня разберем интересную современную книгу писателя Франка Телье под названием «Жил-был раз, жил-был два». Это современный интригующий детектив, написанный в 2020 году. О чем, про что и зачем. Сюжет книги начинается в 2008. Главный герой романа – лейтенант Габриэль Москато. Его 17-летняя дочь Жюли пропала. Из ее вещей находят велосипед, прислоненный к дереву, и больше ничего. Странное исчезновение Жюли взбудоражило весь город. Габриэль вместе с полицией активно ведет поиски своей дочери. Спустя месяц поиски не приводят ни к какому результату. И вот Габриэлю удается найти маленькую зацепку. Он приезжает в отель, снимает номер и ночью просыпается от странного грохота и шума. Выглянув в окно, он видит, как десятки птиц падают замертво с неба. Но это еще не самое странное. Габриэль не узнает свой номер, не находит своих вещей и, подойдя к зеркалу, не узнает себя. В зеркале вместо себя он видит пожилого мужчину. Приглядевшись, он все-таки узнает в зеркале себя. В шоковом состоянии он выясняет, что вокруг происходит. Оказывается, что с того дня, как он заселился в номер, прошло 12 лет. Все казалось ему похожим и другим, будто он шел по границе между двумя мирами. Как такое возможно, спойлерить не буду. Единственное и важное, что можно сказать, жанру книги – детектив. Никакой мистики, фантастики и прочей чертовщины нет. Согласитесь, подкупает завязка и интрига истории. Габриэль начинает пытаться разобраться, что к чему. Хотя бы на базовом уровне. Первое, что он пытается выяснить, это, конечно, нашли ли его дочь. С горечью узнает, что за 12 лет полиция так и не приблизилась к разгадке, кто причастен к исчезновению его дочери. Также выясняется, что за это время Габриэль развелся с женой, давно уволился из полиции, а при встрече бывшие коллеги полицейские не хотят его видеть, а вместе с ними и его друг-следователь. В такой водоворонке необычных событий оказывается главный герой романа. Не отчаиваясь, Габриэль пытается разобраться, что с ним случилось, а также продолжает самостоятельно вести поиски своей дочери. Отныне единственным условием, при котором оставался шанс выпутаться, это не поддаваться панике. Вот такая завязка сюжета в этой интересной, динамичной книге. Книга действительно не дает заскучать. Она заманивает оригинальной завязкой и держит в напряжении до финала. За главным героем интересно наблюдать, как он пазл за пазлом собирает старую информацию, которую он забыл, и складывает ее в единую картину. По ходу открывая новые обстоятельства, находя новые зацепки, делая шокирующие открытия и знакомясь с новыми интересными персонажами. А если этот человек как-то связан с Серым Фордом и Вангой Гершес? А если он и есть ключ к нашему расследованию? Если бы только ты нам все рассказал. 12 лет это дело разъедает нас изнутри. Для любителей детективов эта книга станет подарком. В ней присутствует классная оригинальная идея. Со всей этой фишкой с провалами в 12 лет, интересные фактурные персонажи из мира искусства, например, писатели, художники, с ними выстроена одна из основных линий. На мой взгляд, самая интересная и сильная часть сюжета. Подытоживая, книга «Жил-был раз, жил-был два» получилась очень динамичной, атмосферной, с закрученным сюжетом, в котором много интересных ходов, обманов ожиданий, переворотов и других манипуляций читателя. Кто хочет погрузиться в мрачный детектив с умными, логичными персонажами и кого заинтересовала столь оригинальная завязка, смело можете браться за книгу. Она вас точно не разочарует. Цитата из книги. «Величайшая хитрость дьявола в том, что он заставил людей поверить, будто его не существует. Довольно часто те, кто все потерял, теряют и себя. Лучше жить в неведении, чем столкнуться со столь чудовищной реальностью. Не знаю, что хуже – оставаться в плену у прошлого или потерять память. Нормальность, возможно, она еще хуже безумия. По крайней мере, безумие бросается в глаза».